На пороге стоит, в дверь твою стучит. В эфире София, работаем с Таро. Давайте посмотрим, что стучит в вашу дверь и что вам с этим делать, собственно говоря, да. На пороге стоит, в дверь твою стучит. Ну, смотрите, на пороге стоит либо одна, либо даже две женщины. Могут прийти с какими-то выяснениями, либо могут прийти к вам за помощью либо предложить даже какой-то заработок, потому что паж Пентакли — это либо мы налаживаем отношения, например, да, у нас происходит здесь какая-то коммуникация, императрица перевернутая. Это может быть один человек, да, это может быть просто императрица, но она сейчас, у нее какой-то накал в жизни. Это может быть беременная женщина, например, либо женщина, чего-либо руководитель с каким-то своим высоким статусом. Но сейчас, скажем так, у нее пошатнулся ее вот этот трон. И, может быть, человек не знает, как себя вести. Здесь в ее жизни может быть такая королева кубков, которая сует нос, которая не позволяет ей продвигаться куда-то вперед. Здесь может быть у человека, у женщины, да, нет возможности иметь детей, и опять-таки она может обратиться к вам либо для того, чтобы вы помогли ей начать какой-то вот этот новый этап. Для кого-то это все-таки беременность, потому что паж Пентаклей, обновление, молодая энергия. То есть если у вас есть такая ситуация, что вам там говорили, вы не можете иметь детей, у вас может это получиться. Конечно, паж Пентаклей — это про то, что нужно над этим работать, да. Это когда я делаю первые какие-то шаги все-таки в эту сторону. Но для кого-то это вот какое-то деловое предложение. И смотрите, здесь паж всегда, знаете, вот нужно брать эти варианты. Второй раз, вот иногда, смотрите, предлагают подработать. Первый вариант, он хороший, да, не очень много денег, но ты этим еще не занимался, и ты думаешь, ну окей, я попробую. И ты первый вариант делаешь хорошо, к примеру, да, что-то, но потом тебе люди предлагают такое же, но еще, например, за более меньшую цену. И тогда ты думаешь для себя, либо я просто вот на эту сумму сейчас улучшила свою жизнь, да, и я ищу что-то более достойное, либо я иду все-таки на их условия какие-либо, но по пажу нужно брать этот вариант, потому что, ну, нам даются варианты, да, и они потом прикрываются, если мы их не используем. Хорошо, давайте я уточню. Паж Пентаклей, вот в дверь стучится, да, что именно? Будет через обновление закрываться ваш вот этот, в чем у вас не было развития. Для кого-то это, может быть, не было клиентов, например, тогда могут появиться как минимум одна клиентка здесь, да, ну просто тогда, ну, я уже сказала, королева может ее характеризовать, ее ощущения. Человек на нервах, у человека все плохо, вот так можно сказать. Вот, и вот это обновление, коммуникация и либо первые денежки, либо какое-то общение вам поможет выйти из вашей, так же само подвесшей ситуации. То есть здесь, возможно, такая взаимообмен, да, то есть я тебе, ты мне. Ну, то есть вы фактически, например, продаете какую-то услугу и получаете для себя первые денежки. Это может быть первая встреча, например, может быть первая продажа, кстати. Вот. Почему? Ну, смотрите, здесь перевернутые карты, да, опять-таки, может быть, если вы ребенок и вы живете с мамой, да, очень властной такой, может быть, даже токсичная, перевернутая императрица, это долгое время человек может застрять в таких энергиях. Почему она и перевернутая, собственно, да, жадничать может, ну, вот как-то неприятно себя вести. Тогда вам говорят, что тебе время улучшать свои условия, по пажу идти в обновление, да, потому что у пажа за спиной здесь вот это человек оставляет. Он говорит, хорошо, я пойду не на сильно многооплачиваемую работу, но мне хватит на жилье, например, и на еду, а дальше я разберусь, да, ну вот жизнь мне покажет, и я, может, пойду параллельно чему-то обучаться, по пажу так же само, да, то есть думайте об этом. Здесь возможно обновление и выход из повешенного. Еще что здесь нужно знать именно... Король Пентаклей, да, либо наладятся, видите, у вас отношения, возможно, с мужчиной каким-то не налаживались отношения, либо не было контакта, опять-таки, да, из-за этого не было вот этого пажа, либо фактически ребенка не было, может быть, уехал надолго человек, не было
хороших встреч, да, ну вот жизни не было совместной, скажем так, либо для кого-то это опять-таки вас выведет это на короля пентаклей, да, что нужно знать. И да, он перевернутый, а это значит, что как минимум уровень королевы пентаклей вы можете достичь через вот это начало, через вот этого пажа, да, для кого-то это ребенок, и наши отношения из-за этого улучшаются, ну, а для кого-то это, как я уже сказала, новые денежки, да, и они, которые меня приводят к расширению, к улучшению обязательно, что поможет вам все-таки получить вот короля пентаклей. Для кого-то это получить своего короля, фактически мужчина приходит в вашу жизнь, например, через кого-то, через молодого человека вы можете познакомиться, через такую императрицу вы можете познакомиться, да, но здесь через какие-то движения в обновление все-таки с вашей стороны. Как вам одержать, получить этого короля пентаклей, да, для кого-то это хороший заказ, это долговременное сотрудничество. Как вам получить? Вам нужна ясность. Вам нужна ясность, во-первых, видите, вам нужно себя здесь защитить, как показать себя королем, да. Я знаю, я профессионал в своем деле, то есть вам нужно себя вот на этом обновлении показать максимально перед вот такой императрицей, то есть, да, смотрите, она может быть нервная не по отношению к вам, это может быть человек, который придет, например, к вам за помощью, да, и вы первый раз на пентаклях, на пажах, то есть новая встреча, вы себя показываете на 100%, и потом вы продвигаетесь, да, именно в сторону закрытия своего тяжелого периода, плохо с деньгами, плохо с отношениями, возможно, тут даже кто-то обижал. Если вас обижал, такая императрица может вам помочь, но вы с ней должны найти все-таки вот эту коммуникацию, да, по пентаклям. Это отношения, это хорошие отношения, новые отношения, да, это, ну вот, что-то такое, то есть выходите на контакт. Так же само такой императрице тоже нужно понимать, вы можете мне помочь, либо не можете мне помочь. По королю мечей давайте опять-таки человеку ясность. Если человек приходит к вам что-то купить у вас, неважно, услуга или товар, да, давайте ясность. Вот это вот так вот. У вас будет вот такой плюс, да, вот такой возможен вариант, вот такая возможна победа и так далее, и так далее. Ну, смотря о чем у вас будет здесь разговор какой-либо. То есть и вам должно быть тоже все понятно здесь по королю мечей. Опять-таки покажите, что вы профессионал, что вы готовы, да, если это контракт, вы готовы подписывать, но вам должно быть все понятно. Может быть, это будет, например, кого-то, такого короля, может быть, нужно будет привлечь, например, это может быть юрист, конечно, нотариус и так далее, да. Но все это вам приведет, вот эти энергии вас приведут все-таки в десятку мечей, когда закрывается вот этот безденежье, вот это вот какие-то обманы, какие-то люди плохие вокруг, что-то происходит, да, какие-то предательства, может быть, здесь. И такое у меня, в принципе, такое состояние, да, и сейчас, может быть, кто-то еще там пытается подсунуть еще того меча, да, поглубже его в меня. То есть здесь нужно расставить свои границы, опять-таки, с таким человеком тоже, потому что императрица это властный человек. Если у нее сейчас не все хорошо, она, конечно, может, ну, быть не очень корректной, например, да, и тогда вы можете подумать, что вы с ней не можете работать, вам это не нравится. Вот, поэтому здесь нужно, как бы, может быть, даже у человека спросить, у вас что-то случилось в жизни, потому что, ну, вот, я к вам без какой-либо агрессии, но вижу в ответ, да, или слышу, например, в ответ какие-то такие непонятные для меня, опять-таки, да, энергии. Это ко мне относится или к тому, в каком вы состоянии? Тогда человек понимает, да, что я газую, если я пришла за помощью, ну, куда я стартую, да, то есть мне надо успокоиться и довериться специалисту. То есть вот здесь про это. Поэтому проявляйте себя все-таки максимально, да, в лидерских качествах, показывайте, может быть, где-то нужно будет показать инициативу, да, но опять-таки всегда с инициативой нужно быть осторожными, но по пажу, опять-таки, вы здесь, как, знаете, можете нащупать вот эту вот тропиночку, да, вот к такому человеку, либо к тому, чтобы вернуть себе статус. Здесь у кого-то, да, карты перевернуты, поэтому, может быть, у вас на пороге, скажем так, переход в другой статус. И когда мы все-таки идем в новое, даже если это выше уровень, мы попадаем на его дно, да, почему нужно подтянуться, да, укрепиться, как говорится, и тогда уже ты понимаешь, все, вот это вот теперь мое, да, теперь я уже думаю дальше, но сейчас это мое, мне комфортно, мне классно, я принимаю это полностью, и здесь нужно
перезагрузиться опять-таки, да, то есть пустить обновление вот это в свою жизнь, пустить какую-то легкость, молодые какие-то, может, энергии. Для кого-то, возможно, ну, например, да, вам предложат посидеть с ребенком, и вы получите за это денежку, вы понравитесь ребенку, да, папажу, найдете с ним общий язык, и тогда такая императрица может сказать: окей, а давай каждый день будешь там гулять, я тебе буду платить еще что-то. То есть здесь может быть какая-то у вас хорошая коммуникация, поэтому не упустите, конечно, шанс. Если хотите ближе рассмотреть свои ситуации, конечно, я вас приглашаю к себе на индивидуальные консультации, конечно, приглашаю таких императриц, да, кто чувствует себя не очень хорошо уже. Вот, приглашаю на чисточки, все сделаем, улучшим вашу жизнь. Конечно, нужно ваше намерение в первую очередь, поэтому пишите в директ. С уважением, София.